сказал. Да ладно! Ну наконец-то! И да, ребят, кто хочет получить этот трек бесплатно, можете просто добавиться в ВК. Ссылочку я не умею оставлять. Короче, попробую. Слушаем, короче. Очень странно, очень все странно. Вот это уже по-нормальному будет. Ну, согласен, для первого раза... Согласитесь, для первого раза это вполне хорошо. Ну, так вполне плохо. Там такой прикольный переход. Переход. И, ребят, прошу еще подписаться, добавиться на мой ВК. Прошу добавиться в друзья на моем ВК, и можете написать там сообщений каких-нибудь. Я отвечу на все, постараюсь, по крайней мере, если вас много не будет. Вон, смотрите, я даже лайки себе от одиночества ставлю. Ну а на этой прекрасной ноте этого видео я буду заканчивать это видео. Ну да, все правильно. Ведь памяти у меня не так много, и так намного записей у меня не хватит, и поэтому вот конец. Те, кто хочет подписаться, можете подписаться. Кто хочет лайк поставить, поставьте лайк. Ну, мне как-то по барабану. И как бы всем хочу пожелать удачи, до скорых встреч, пока и так далее. Goodbye, motherfucker.